месте! Маршируй, а не топай! Стой! Раз, Раз. два! оценка ценностей какая-то произошла, потому что это откладывает отпечаток определенный на каждого человека, который больше увидел, чем в обычной жизни, боли, страданий. Зрелище не для слабонервных, когда разворочено бедро, грудная клетка не а говорю о голове это если человек с этим не сталкивается конечно это очень тяжело даже врачам медперсоналу тоже смотреть на это тяжело я вам скажу но тяжело потому что это, это чьи-то сыновья это наши сыновья зачем поехать? В инфекцию. В инфекцию. А, а, вы знаете, где это происходит? В инфекции. Дідусі, наші бабусі розказують такі страхіття, що одні приходили, другі захвачували, як свадьба маріну кидать. Як каже, ми прийшли до того самого. Оце саме страшне. Колись ми так та за мир, за мир, мир. 1 2 травня мир, труд має, а зараз наскільки всі, іменно молодь, І ми завжди думали, така беззаботна у нас молодь росте, я по своїх дітях думала це все. Дивіться, яким прийшло. Такие я страшный, страшный сейчас. Тоже страшный. Жалко их всех, потому что они приезжают сюда раненые, и, без ног, и без рук, и без глаз. И я, я ты не будешь за ним говорить. Сейчас я вытащу это. Настроение отличное, боевое. То есть духом не падаю. Даже все были удивлены, когда я пришел в сознание. Думали, что я тут буду кричать, там убиваться горем. Но получилось все наоборот. То есть дух у меня такие крепкие. Кроме нас никто не будет защищать нашу Украину. Вот. Поэтому я... без всяких там мыслей страха йшов на передову. каждую ночь патруль і, і... кричать, що шо... тривога ну, по цей, що мінометно. Ну, слышно свіст. Пацани в бліндаж над полками накрывает. Мы все по окопам. Ну, я не успел. Меня, короче, минометом накрыло, и э, я понял, что у меня оторвал руку и ногу. Вот это потеря сознания я своим, ну, сказал э, товарищам, что, э, ребята, если я не выживу, то передайте моим родителям, что я их очень сильно люблю». Я себя убеждал в том, что я не единственный ребенок в семье. У меня еще есть три брата. Да, но ну они, допустим, меня похоронят. Но так как я не один в семье, и я знал, что у родителей еще есть три брата моих родных, вот, то как-то они успокоят моих родителей. Смотрите. 感谢。Oh, yeah. yeah. стиле, а стили, очень хорошо. Мы к нему относимся как к своему элитному подразделению. А а да? а не вам не надо. Вот этим занимайтесь, вот это самый тяжкий. Говорите им, только ему тут можно, понятно? Да. А вы говорите вот там. Ну, надо водички, мы на три раза упадем, не надо. Потерпи, да? вот старик. А Ну что, ребят, садись. Это тоже наш, у нас парень пострадал. Получил ранение огнестрельное. Давно мы с ним тут воюем уже. Рану ты можешь не показывать чем то uh -huh. да. Вот эта пересадка кожи. Мы сбрали у него кожу, отсюда пересадили. Ну что, слава Богу. Что, мой дружа, будем готовиться домой, да? Домой, в отпуск по да. Нормально, зажило у нас, да. хорошо, молодец, не падает духом, да? Нет, наоборот, все на позитиве. собственно говоря, была обширная рана на кисти, вот, тут уже позаживало все, вот, разрабатывает у нас хорошо, все хорошо, но еще беги. Где, ты, в какой платье? Ну, ты меня позовешь. Я вам что обещал? Что обещал? Все. Вот. Уже разбежались, ладно. Ну давай, давай, mm -hmm. Мужики, у вас должен быть порядок лучше, чем к любой какой-то женской палате. Понятно или нет? Mm -hmm. А что у вас такой бардак? У меня порядок. Нет, ты что не руководишь ими? Опять на пенсии. Опять на пенсии? Ну вот тоже пару ребят. многие вмешательства потом конечно когда мы оказались под массивными в последнее время практически круглосуточными обстрелами то уровень оказания помощи конечно уже не доходил до оперативных вмешательств здесь можно было успеть только мы в машину не заходили потому что уже машина была повреждена неоднократными обстрелами, была выведена из строя, и входить туда, носить туда раненого, заводить туда медперсонал, Нет, это было уже самоубийство. Да? Вот эти большие, и медики заберут в этом. Я видел очень ну, много настоящих подвигов, то что Показывают в кино про войну и тому подобное. Это действительно в жизни, когда ребята выбегали из-под из горящих танков, выводили остатки своей техники, рискуя своей жизнью. Вот, потому что понимали, что все, уже оставаться не с чем, воевать с танками не с чем. Вот, и ребята бросали за 20 метров от рвущегося танка. Это картина Лучше никому не видеть такого никогда. Вот. <таспорядок> Был момент, когда, наверное, уже потерял надежду выбраться оттуда конечно, сказал жене. Самое страшное все еще, что если мужчина поздавал свои заначки. И тогда она поняла, что что-то там не очень хорошо. жили І в місті попали туди Ну Стіпановку. При виході з окруження, виходить, мені повезло чуть більше, мене ранили, а його э, насмерть. Ну, я сутки не виходив на связь десь. Телефон був розряджений. Потім, коли вже добралися до саур могили, там наші стояли, перезвонив домой. Туди-сюди, як ну, сплачу, я кажу, що все нормально у мене, типу тільки нога задіто, серйозного такого нічого немає. А про друга... То, про друга свого я й нічого не говорив, тому що я й сам толком не знав, що він вже погиб, то що його він був три тижні без вісті пропавшим. его забрали весь оттуда через три недели. И уже экспертиза довела, что это действительно был. Вот самый пик – это Иловайск. Вот тогда. Вот тогда нас максимальное поступление было, как мы их называем, трехсотых. Это раненых. Вот максимально это было 186 в мобильный госпиталь. А здесь мы принимали Два, три, четыре, пять бортов в неделю и больше. Первый борт приходит, борт их называют. Приходят девочки с карандашиками, с бумажечками. Шум ментов куда карандашики, куда бумажечки, куда, куда что? Пришлось менять. Это наши ребята придумали. Начали маркировать раненых. простым фломастером. А вот так, нагрузили колбу номер. И пошло по номерам, а потом уже фамилию, потом уже все. И тогда не терялось ничего. И это не сдувалось ни ветром, ни чем другим. Жалко хлопцев, конечно. Перший, ну, коли після того, як вже почав ходити, то і в церкву ходив, із упокоєм свічки ставив. Приїду домой, одразу ж поїду до нього на родину, на могилу. До жінки схожу в гості його. Тяжело, звісно, коли тіряєш друзей своїх. Там теряешь очень много. Будемо сподіватися, що і держава їх не забуде, і да їм сім'ям допомагати. А оце страшно, щоб дивіться, скільки дітей погибло, і батьки нас не похоронили. Оце страшно, оце страшно. Будемо сподіватися, що знайдуть їх. Але хмар любить люди. Тех, кто уже не живет никогда, заклинаю, в Эту За полтора месяца нашим коллективом было выполнено где порядка 1200 операций. Полевых условий. Когда 120 человек падает ночью в течение часа. нельзя забыть потому что уже достаточно холодно было вот ребят вывозили они просидели по несколько суток кто где с довольно достаточно тяжелыми ранениями много я хочу сказать что ну, наверное единицы падали духом основная масса – это настоящие мужчины. Я думаю, что Украина должна гордиться такими. Мы там постоянно старались шутить. Как бы и, по, и на эту тему военную, как бы, то я не знаю. Но, конечно, оно очень страшно, когда на голову падают такие сюрпризы. Ну, на данный момент моя мечта, чтобы заработала рука, конечно. Все, вернуться домой к сыну. Мы делаем все для того, чтобы смогли пожать друг другу руки. Не вот так вот, а по-настоящему, как мы можем левой рукой. Единственное, что я хочу, это хочу поставить себе протезы и уже там бегать, уже... Шевелить двумя руками, двумя ногами, создавать семью, ребенка и все, и это такая пока на данный момент моя мечта. Все, что я мог, в своей родине я уже, можно сказать, отдал. А... Но я сейчас не могу ничем помочь, меня уже спишут по-любому, поэтому дальше я на фронт не могу пойти, поэтому я уже буду думать про себя. Доброго дня! Доброго осіннього ясного дня! Талановиті студенти Центру студентської творчості Віта за підтримки студентського самоврядування Одеського національного медичного університету з великим задоволенням прийшли сьогодні до вас з музичними привітаннями. Вони якось тримаються, якось знаєте, так, за, так, не за цю Україну, за це все. Що, як то кажуть, пострадали так страшно. Просто жалко, обідно, що вони не знають, за що вони пострадали. Ну, бачите, всі надіються, що дасть Бог якийсь прийде, якийсь порядок у нас, і що буде краще для їхніх батьків, всі за це пішли. Исхода, наверное. Не знаю. Я не, не сильно интересуюсь политикой. Я не совсем могу сейчас осознать, для чего это делается. Тем более совсем не укладывается в голове, как можно было столкнуть два братских народа между собой. Вот. Как показывает война как как показывает история, наверное, самые, самые длительные, бессмысленные, кровопролитные войны – это войны между братьями. сейчас на передовой, которые защищают целостность Украины, чтобы это перенеслось в мирную жизнь, чтобы они лучше строили более комфортные условия для жизни своей и окружающих. Если бы наше правительство выполняло хотя бы половину, так относилось к своим обязанностям, как относятся сейчас ребята, которые с ружьем находятся, то, наверное, было бы легче жить.